Исфара-Варух. Въезд и выезд будет взят под контроль. Кыргызская сторона говорит, что Таджикистан первым начал строительство на неописанной территории. Кыргызстан намерен построить КПП на дороге Исфара-Варух при выезде из кишлака Ходжи и твердый знак ЭЛО Таджикистана, сообщил об пресс-секретарь мэрии города Исфара Игбол Тишев. По имеющейся информации, начиная с 12 сентября кыргызская сторона привезла для строительства КПП строительную технику, вагоны и стройматериалы. Они уже начали готовить место под строительство, сообщил Тишев. По его словам, несмотря на то, что таджикская сторона настаивает на прекращении строительства, Кыргызстан продолжает строить КПП на неописанной территории. Пограничная застава Кыргызстана по дороге Исфара-Варух. По сообщению властей города Исфары, именно здесь начали строительство КПП пограничники Кыргызстана. Во-первых, согласно межправительственным соглашениям и протоколам, они не имеют права проводить строительные работы на неописанной территории. А согласно протоколу 2014 года они должны строить участок объездной дороги от выезда Ходжи и твердый знак ЭЛО до Варуха. Объездная дорога должна начинаться там, где кыргызская сторона намерена строить КПП, сообщил Тишев. Согласно соглашению 2014 года, между Варухом и Ходжа твердый знак ЭЛО должна была быть построена автомобильная, асфальтированная дорога в объезд кыргызского села Аксай. Таджикистан построил свой участок дороги, но кыргызская сторона, нарушая договоренности, не строит свой участок. Кыргызстан коридора не даст. По информации источника в администрации города Исфара, 14 сентября делегации Таджикистана и Кыргызстана во главе с министрами транспорта двух стран провели переговоры по поводу строительства на границе согласно ранее подписанным протоколам. А вчера, 15 сентября, состоялась встреча заместителей и председателей приграничных областей. Результаты встреч пока не сообщаются. По словам информированного источника в администрации Сагдийской области, на той же территории, где Кыргызстан строит КПП, начато строительство объекта неизвестного назначения. Если до сегодняшнего дня кыргызская сторона официально обвиняла в строительстве, конфликтах или закрытии дорог приграничных жителей, то сегодня КПП строит пограничная служба соседней стороны. Хотя, по идее, пограничная служба в первую очередь должна соблюдать все пункты межправительственных соглашений, подчеркнул источник. Он отметил, что построив КПП, кыргызская сторона возьмет под контроль въезд и выезд в Джамаат-Варух. Между тем, вице-премьер Кыргызстана по вопросам безопасности Жениш Разаков 15 сентября в интервью радио «Азатык» сказал, что Кыргызстан не предоставит коридора в анклав Варух. По его словам, Таджикистан пытается получить коридор для анклава Варух. Участок трассы Ош-Исфана, которая проходит через территорию Таджикистана. Но мы не можем его предоставить, потому что там есть наше село Аксай, пояснил Разаков. Он добавил, что если открыть коридор в Варух, то это может обусловить открытие нового эксклава для Кыргызстана. При этом вице-премьер-министр признал, что зачастую пограничные конфликты возникают именно из-за этих вопросов. Пресс-секретарь мэрии Исфары, Таджикистан КПП пока не строил. В свою очередь, кыргызские СМИ сообщают о намерении Таджикистана построить КПП на дороге Ош-Исфара, которая проходит через Таджикистан. На границе Таджикистана и Кыргызстана снова произошел конфликт. В сети появилось видео, которое якобы было снято в Айельном аймаке Актатыр-Баткинского района, который граничит с селом Мачей. Жители Кыргызстана так называют село Ходжи и твердый знак ЭЛО Джамаата Чоркух Таджикистана. На них видно, как вблизи дороги Ош-Исфара, на участке Жакарук-Торт-Качок, который входит в неописанную часть госграницы, начато строительство контрольного-пропускного пункта, сообщает кыргызская служба радио «Азатык». На что пресс-секретарь мэрии города Исфара Игбол Тишев сказал, что жители Ходжи и твердый знак ЭЛО высыпали щебень на своей территории участка этой дороги для строительства спортивных объектов, а кыргызские СМИ преувеличивают. Кыргызская сторона проводит специальную программу дезинформации и, обвиняя Таджикистан, подпольно реализует свои планы по строительству КПП на спорной территории, отметил Тишев. Из 976-километровой линии таджикско-кыргызской границы на сегодняшний день делимитированы и демаркированы лишь 504 километра. На спорных территориях часто возникают конфликты из-за земель, воды, дороги и межэтнических разногласий. Во время конфликтов в ход идут камни, иногда инцидент перерастает в вооруженное противостояние. В нашем сюжете вы можете узнать историю последних конфликтов на таджикско-кыргызской границе.